Это молодой и перспективный парень родом из Кривого Рога. Не раз становился победителем областных и всеукраинских фестивалей. Музыкального образования у вокалиста нет, но это не мешает ему идти к мечте. Пока все получается. Песню «Люди, як кораблі» Вадим выбрал не случайно. Есть строчки «Хтось не доплыв, бо ему помогли». Для меня она какая-то знаковая, потому что я ее услышал первую после его смерти, я услышал ее. До этого я не слышал. Я на X-Factor хожу, как только мне исполняется 14 лет, каждый сезон. Но в этом году мне удалось все-таки попасть. Хожу, так как СТБ – это хороший толчок, хорошая реклама любому исполнителю, чтобы люди о тебе узнали. До того, как попасть на X-Factor, талантливого исполнителя заметили и мы. Харизматичный вокалист сразу приглянулся нашей редакции, манерой исполнения и красивым голосом. Позже Вадим был участником различных проектов на Первом городском. Телеконцерт к 9 мая, парад вышиванок, съемки в программах и исполнение песни ко Дню независимости. Во всем этом Вадим принимал непосредственное участие. Помимо этого, Вадим – уличный музыкант, поет со своим лучшим другом Димой. Парни зарабатывают на жизнь музыкой, исполняют песни на улице и в переходах. Ну, для нас уличная музыка – это прежде всего шанс показать свой талант, чтобы тебя люди увидели. Люди слушают, люди оценивают. Небольшой заработок есть с этого. Мы вместе пробовали пройти на X-Factor, но прошел он сам. И я с ним вместе ездил, и все это время был с ним, поддерживал его, за кулисами был, настраивал морально его, помогал ему. На шоу X-Factor исполнением песни Вадим довел до слез не только зрителей, но и членов жюри. После того, как Вадима показали по телевизору, его начали узнавать. Екатерина хоть на кастинге и не была, но услышав исполнение Вадима по телевизору, расплакалась и решила послушать его лично. На днях я смотрела X-Factor и увидела их по телевизору. А потом вспомнила, что недавно я видела их в переходе. А потом решила и прийти сюда и послушать их. Желает побед нашему земляку Николай Чирва, Евгений Жулай и весь Первый городской.